сбыть мечту. Жили-были ослики. Один Вася, а другой Петя. Они были друзьями и помогали друг другу. Спасали друг друга от беды. Ой, я застрял. Давай помогу. И вместе играли. Держи, яблочко, покушай. Спасибо. Вау, бабочка. Какая красивая, правда? У Пети была одна мечта – увидеть снег. Но ослики жили в жаркой деревне, где все время было солнечно. Вася ради Пети решился на подвиг. Исполнить его мечту. Он нарисовал много снежинок и написал письмо Дедушке Морозу. Дедушка наколдовал сугробы снега. Вот для чего нужны друзья. Радовать друг друга и беречь. Вау, снег пошел. Какая красота. Будем играть в снежки. Ура! Конец мультфильма.